Быстро поймать мушку. Но. Задача круга. Кота не пускать. Если захотели, можно его, конечно, пропустить. А так вы руки всегда подняли. Ну-ка, давайте попробуем. За руки взялись. Руки подняли, открыли дверцы. А когда бежит кот, быстро их раз вот так и закрыли. И не пускаем его никуда. А мышку мы будем пропускать. Мышку пропускаем. Поэтому мышку раз подняли и пропустили. Ну что, кот, выходи за круг. Кот выходит за круг. Кот, ну лови мышку. Кот, снова не хватит. Слушайте внимательно задание. Мы идем, посмотрим, что на нас. Догоняй скорее. Стоп! За ногу правую возьмись, прыгай, танцуй и веселись. Так, поехали, еще немного поднимемся. Еще прыгай, танцуй и веселись. Ай, продолжаем, еще. Держи снег на правую ногу. Ну не все ребята у нас знают, где право, а где лево, конечно, но ничего. Каникулы уже сейчас, поэтому они подзабыли немножко, ты уж не серчай. Вперед вытянули. Вытянули, скорей. Так, ну что, можно нам музыку громче, и девушка с ручкой пойдет сейчас морозить. Нужно быстро прятать ручки, когда я подхожу. Так, ну-ка. Кукла Барби на витрине хочет. Пойдем со мной. Ну что, а сейчас давайте прятать носики. Все носики будем прятать. Прячем носики. Давай. Хорошо, давай к нам сюда. Разморозились, ребята. Отлично, пока мы такие горячие, согретые, давайте скорее быстро в паровозик за мной встаем. Вот тут дедушка. И задание снова ждем, сможем выполнить легко. Задавайте нам хоть что. Идем. Стоп! Вместе все на раз, два, три. Любой фигурой ты замри. Раз, два, три, замри. Вот ну-ка в разные фигуры стали. И дедушка сейчас посмотрит, какая у нас. Тут у нас... первый перебрался, ну что? А родители могут тоже взять за ручки ребят и отправиться через... Давайте у нас вон как музыка играет. Так. Последний штрих для того, чтобы подарки появились, нужно всем крепко закрыть глаза. Крепко. Громко сказать. Раз, два,
три! Елочка, подарки три! Какой гори, ребят! Ну, на улице иди. Елочка, гори! Раз, два, три! Белка нам подарки подари! Итак, раз, два, три! Елка нам подарки подари! Вот они у нас появились, подарочки! Ну что, из коровы не расходимся! Отлично, две смешки, поздравляем вас с Новым годом.